как достичь своей жизненной цели или как состояться в жизни, как достичь своей жизненной цели. Притчи, 28 глава. Книга Притчи, 28 глава. Вы все знаете это местописание. 29 глава, 18 стих. 29 глава, 18 стих. Здесь написано такие слова. Без откровения свыше народ не обуздан, а соблюдающий закон блажен. Без откровения свыше, без откровения народ не обуздан. Что такое не обуздан? Человек не обуздан, когда он не сориентирован, он не фокусирован. Человек не обуздан, когда человек не теряется, когда человек не идет прямой дорогой. Допустим, это слово «не обуздан» – это слово, которое применяется к чему, кто знает, к лошади. Если лошадь не обуздан, то примерно знает, какие будут его поступки. Прыгает, бросается туда, и если, не дай Бог, вам не повезло, а вы окажетесь на этой лошади в это время, когда он не обуздан, ой-ой-ой, вас можно только и позавидовать. То есть жалеть только. Завидовать вас нельзя, только жалеть. То есть это может быть очень опасно. Также и люди. Люди, которые по жизни не обузданы, это опасные люди. Что имеется в виду? Допустим, лошадь, который обуздан, он идет по команде, идет по прямой дороге. Обузданная лошадь – это сплошное наслаждение. Танцует, играет, идет. Он все делает по осознанию. То есть он знает команду, он знает, куда он идет. Он знает, что хочет от него хозяин. Вот когда он не обуздан, это значит, что он не имеет направления. Он не имеет команды конкретной. И у него нет конкретного послушания определенной программе. Итак, также и с человеком. Любой человек, если мы говорим, что человек не обуздан, это значит, что прежде всего у него нет по жизни четкого указания. У него нет конкретной цели по жизни. Он, допустим, если лошадь обуздан, он идет прямой дорогой. Но когда лошадь не обузданная, он прыгает с дороги в обочине, с обочины еще в третьей, он идет обратно вместе вперед, он не обуздан. Итак, человек, который обуздан, знает четкую дорогу, знает предстоящий перед ним цель, он обуздан, он спокоен, он сфокусированный, и он достигает конкретной цели. Потому что он обуздан, он знает, вот то, что обуздает лошадь, это то, что он его держит его взор, вот конкретный какой-то фокус, на конкретное какое-то направление цели. Человек не обузданный, кто он такой? Это человек, который не знает цели его жизни. Человек не обузданный, человек, который не имеет четкого понимания, для чего он здесь, куда он идет и к чему он стремится, что он хочет достигать в жизни. Человек, который не обуздан, это человек, который не имеет определенного конкретного откровения, к чему же он стремится в своей жизни. Он просто живет, потому что он обнаружил в себе, что надо жить. Он обнаружил, что он здесь на земле, и раз он уже здесь на земле, что же надо выжить как-то. И поэтому бросается с одной работы на другой, с одной профессии на другую. Бросает. Его жизнь – это сплошной эксперимент. Вот необузданный человек. Он питается себя здесь, а потом меняет профессию. Сегодня он бухгалтер, завтра он спортсмен, послезавтра он жена, послезавтра он воспитатель, где-то он еще и учитель. Прыгает по жизни необузданный.
человек. Необузданный человек – это опасный человек. Что имеется в виду? Допустим, если молодой человек необузданный по жизни, почему он опасный? Иди сюда, пожалуйста, молодой человек. Давай мы найдем девушку. Да, давай, девушка. Бегом. Допустим, да, молодец. Допустим, как зовут? Лена. Лена, Коля. Допустим, он не обузданный молодой человек по жизни. И тут Лена находит его и танцует. О, я счастлива, я влюбилась в молодого человека. Он меня любит, он признался мне в любви, он мне сделал предложение. Но то, что она не знает, это то, что он не обузданный по жизни. А человек не обузданный по жизни, значит, человек, который буйный, человек, который неконтролированный, он не контролируется ничем-то, ничего его не обуздает. Цель обуздывает человека. Потому что он говорит, что моя цель, моя задача в жизни, Бог мне показал, что я буду кем-то. И эта цель его обуздывает. И ради этой цели он не пьет, он не курит, он не бьется, потому что он идет к одной цели конкретной. Он не заводит компанию с ненужными людьми, потому что он видит свою цель. Вот моя цель. Его цель обуздывает его. Цель. Откровение. У него откровение, которое у него с самого начала, оно ему дает фокус, оно ему не позволяет туда гуляться. Оно ему не позволяет идти направо или налево. Оно его обуздывает, его задача, его цель, его откровение. А у него нет откровения такого по жизни. Он не знает, кем ему стать. А мы задаем Лене вопрос. Кем работает твой жених или твой парень? Пока он подрабатывает продавцом в магазине, но в принципе он студент. Или он собирается поступить в университет. Или она задает ему вопрос, а кем ты будешь? Он говорит, в принципе я не знаю, пока я учусь, или пока планирую поступать, а потом там посмотрим. Когда вы встречаетесь с такими людьми, которые говорят, а я вот пока что, потом там посмотрим, это опасные люди. Убегите подальше от них. Это люди, у кого нет цели в жизни, нет четкости в жизни, ничего его не обуздывает, чтобы быть таким. Вот, допустим, бывают такие истории, мне говорят, особенно жены. Мы познакомились еще в молодости с моим мужем. Он тогда никогда не пил. Такой нормальный, интересный, интеллигентный молодой человек. А какая теперь проблема? Не знаю. Какие-то проблемы у него возникли в бизнесе, на работе, запил. Он так сейчас пьет, а он считает, что он не алкоголик. Не знаю, он же никогда не пил раньше. Потому что необузданный человек опасный человек. Он по жизни действительно не пил, он был хорошим тогда раньше, но у него же не было цели в жизни. Он же ни к чему не шел. Пока он студент, он работает, но потом обнаружил, он сам себе обнаружил, что я же никто, я же ни к чему не иду, я же работаю, но работаю, а что дальше? Он не видит цели. Хорошо, женился. Иду, ажу на работу, а что дальше? Вот так жить свою жизнь. Разочарование приходит. Нету цели, которая стержень, могло бы послужить для него стержнем. Цель это, что я живу ради того, чтобы, допустим, установить Царство Божье здесь на земле. И ради Царства Божьего я работаю. То есть нету цели, что я работаю ради вот чего-то. Я вот так занимаюсь тем, что я занимаюсь, потому что вот моя цель. Вот я все это сейчас делаю, потому что вот я туда иду. Поэтому он запил. А почему он запил? Нету стержня. Нету то, что его обуздывает. Что тебе нельзя, потому что у тебя вот, ты представляешь Иисуса. Нету стержня, поэтому он запил. Поэтому, она, допустим, думает, еще пока молодые, говорит, это моя любовь, и это, кем он будет? Еще не знаем, посмотрим. Когда тебе вот так говорят, особенно девушки, что, еще не знаю, кем буду, пока сейчас подрабатываю, или, там, пока учусь на того, посмотрим.
Знаешь, что убеги от него дальше. Или вернись к нему, когда он разберется. Пока он еще не знает, куда он идет по жизни, чем он будет заниматься, чему он призванный, какие Божьи планы на его жизнь. Пока ему это все неизвестно, опасно с ним идти на охоту. Он может развернуть этот пистолет, это Калашникова, не на с этого оленя, на того, кто с ним идет на охоту. С ним в охоту идти нельзя. То есть, что имеется в виду? Человек не обуздан. Что такое обуздан? Как нам? Что надо мне, чтобы быть обузданным? Надо иметь конкретное, четкое задание жизненное. Это то, что мы называем откровение по жизни. Что моя жизнь, как пастор София, это чтобы поднимать достоинство женщин Украины. И пока все женщины не будут восстановлены, пока их достоинства не будут установлены, пока я не подниму каждую женщину с колен, я не вижу свои цели осуществлены. Я должна это делать. А это жизненная задача. Это хватит на всю жизнь вот так. И это то, что ее будет с утра, это то, ради чего она трудится, это то, ради чего она не может себе позволить лечь на болезнь или на больничную, что я заболела. Нет, это то, что мотор, который ее двигает внутри, потому что есть цель, задача. Надо каждую женщину Украину поднимать. Надо их всех восстанавливать. Надо их поднимать. Надо их сделать, им даст достоинство. И ради этого она идет в парламент бороться. Ради этого она идет политикам требовать. Ради этого она общественную организацию создает. Ради этого она команду свою поднимает. Ради этого она идет и проповедует другим. Ради этого она сражает там направо и налево. Она идет, потому что есть цель. То, что обуздывает ее. А почему она, как пример, допустим, не сказать, давай расслаблюсь чуть-чуть, пойду, заведу себя любовника. Она не может. Почему она не может? Потому что она знает, что это помешает то самое главное призвание, которое она хотела осуществить. Если она заведет любовника, она уже не будет авторитета для женщин, которые ищут образа. Это во-первых. С другой стороны, если она заведет любовника, тогда ее цель не связана с Богом. Если она от Бога получила это, значит, она прежде всего должна жить по закону Бога. Поэтому она не пьет, поэтому она не курит, поэтому она не заводит, не гуляет, чтобы быть прежде всего представителем Бога. Образом чистоты и порядочности для этих людей, чтобы они могли поверить кому-то, а то некому людям поверить в это время. Окей. Но, допустим, нет у человека никакой такой подобной цели. А чем ты тогда в жизни? К чему ты, как ты, что? Ну, не знаю, разберемся, но посмотрим, как там видит. Вот эти люди называются необузданные. Что надо, чтобы он стал обузданным? Он должен выяснить, ради чего же Бог его сюда, в эту жизнь послал. Какое же его призвание жизненное? И это, там в этом же местописании пишется нам, что откровение, без откровения человек не обуздан. Он то туда пошел сегодня, то туда пошел завтра. То там обанкротился, а то тут вообще разорились. То тут так не получилось, а то тут выгнали. Не обуздан. Поэтому то поменял одну женщину, то вторую любовницу поменял. То одну жену развелся, то со второй сошелся. То я не обуздан. Нет откровения, который стержен. То сегодня запил, то завтра поспал. То необузданный. А молодая девушка, сырая, ничего не знает. Но самое главное, что он вроде бы мужчина. Вроде бы взрослый. Вроде бы мужской род. И раз мужской род, высокий вроде бы, накачанный, красивый. А все остальное потом, это потом. А когда начнет потом любить ее,
Почему лупить? Но бить? Тогда она начинает возмущаться. А почему? Потому что он может лупить, он может бить. Потому что у него нету стержня. Поэтому я и говорю, что необузданный человек – это опасный человек. Ничего его не останавливает. И он может что хочет натворить. Он не привязан к будущему. Он не привязан к вещи, к целью, которая вещи себя. Слушайте меня сюда, ребята. Что такое откровение жизни, ради чего нужно жить? Слушайте меня сюда. Каждый человек обязан иметь для себя какую-то цель, задача, которая обязательно выше него. И который потом будет жить после себя. Выше меня и больше меня. И будет после меня. Если у вас такая задача подобная, одна какую-то найдется, значит, есть у вас стержень, есть цель, есть призвание. И ради этого мы идем в школу, ради этого мы идем в университет, ради этого мы трудимся, ходим на работу, и себе мы живем. Однако же, почему же все-таки у большинства людей нашей с вами планеты нет этого? Все только как на уши живут. На уши живут. Почему? Очень просто. Там же, в этом местописании, которое мы только что читали, там написано, что без откровения. Откуда? Не слышу. Не слышу. Не слышу. Настоящее откровение о том, кем он призван быть, о том, кем она призвана быть. Настоящее понимание. Кто я? Почему я сюда пришел? Зачем я здесь? Куда я иду? Ради чего я создан? Эта информация, секретная информация, на самом деле находится только в руке одного. Того, кто тебя послал сюда изначально. Вот почему фактор Бога нельзя аннулировать и нельзя исключить из жизни любого человека. Он тебя создал, когда ты вообще не знал даже, как тебя зовут. Когда ты еще был в утробе матери, он знал, за какую миссию, почему он тебя посылает в этот мир. Поэтому, когда ты уже теперь взрослый и умный, ты должен теперь возвращаться к тому источнику, который образовал тебя еще в утробе матери, и спросить у него: Господи, к чему же ты меня прислал в этот свет? Свыше, настоящий стержень по жизни, настоящее откровение по жизни. Это то понимание, откровение, которое идет от того Бога, который человека создал и дал жизнь. Поэтому каждый из нас должен вернуться к Богу в молитве и спрашивать у Бога: Господь, открой мне, к чему ты меня создал, почему я здесь. Но иногда есть также другие способы, как люди к этому приходят. Иногда Бог так допускает, чтобы мы к этому пришли через жизненные какие-то пути. Кто-то, допустим, откроет для себя, что он призван спасать наркоманов или алкоголиков, как пастор Наташа, потому что сама блуждала и ходила по этим мукам. И благодаря этим неприятным ее историям, ее горе и мукам, теперь она открыла ей глаза на то, к чему призвана. Но зачем нам пройти через муки и боли, чтобы только понять, что, оказывается, к этому я призван.
можно напрямую получить информацию, просто общаясь с Богом, а Бог так говорит. Поэтому мы здесь, чтобы понять, ага, теперь я вижу, я знаю, что я к чему-то призван, я вижу, к чему я призван, и к этому я буду двигаться, и стремиться, и трудиться. Вот это первая очередная задача, чтобы состояться в жизни. Надо понять, к чему я призван. Надо иметь откровение с вещи. Стержень. Она тебя спасает от много неприятностей. Почему, допустим, я не хожу по казино или по еще куда-то, развлекательные, это самое. А потому что я понял смысл жизни. Я понял мою смысл жизни в том, чтобы избавлять людей от лапы сатаны, от обмана жизни, избавлять людей и давать им суть жизни, который я сам обнаружил. И я понял, в чем жизнь. И теперь я могу избавлять людей от этих развлекательных, казино и так далее, потому что я знал, что там нету жизни. Я знал, что такое жизнь, и им показать, что такое жизнь. Вот моя миссия, допустим. Какая твоя миссия? Вот, чтобы состояться в жизни, состояться, вообще-то сам понятие состояться, только это не зарабатывать, значит состояться, не зарабатывать обозначает состояться. Вы знаете, что есть многие люди, которые заработали деньги, имеют деньги, но не состоялись в жизни. Знаете ли вы, что есть много людей, которые стали президентами, министрами, но не состоялись в жизни? А если бы должности и положение дает людям состояться в жизни, чего тогда наши министры эти по одному себе пускают пули в голову? Потому что ваше понимание состояться в жизни – это мираж. Мы не ходим по миражам. Что иллюзия, что вам делают иллюзия успеха. А мы имеем положение, но иди смотри, чем он заправляется по ночам, чтобы только удалось ему спать. Человек, который состоялся в жизни, только и сияет. Он уверенный, он счастлив, даже если без денег. Почему? Состояться в жизни можно только тогда, когда есть полное соответствие твое призвание от Бога, то, к чему ты призван, и то, чем ты занимаешься на земле. То есть, когда есть сочетание того, что ты Богом призван и послан на землю, заниматься, вот, допустим, журналистикой, и ты понял, что ты в этом себя нашел. И сам процесс, что ты занимаешься то, к чему ты призван. Тебе даже потом приложат стать президентом не захочется. Вот это то, что тебе кайф дает, радость. Ты нашел себе. Это то же самое, как я. Газеты пишут. Sunday хочет стать президентом Украины. Или хочет что-то еще. Ну, газеты пишут. Это надо додуматься. А я говорю, дайте мне бесплатно должность. Все равно откажусь. У меня лучшие должности. Не то, что я пастор лучшей должности, а лучшая должность заключается в том, что я нашел себя. Вот это лучшая должность. Вот это и означает состояться в жизни. Вот это первое, чего нужно начать. Чтобы состояться в жизни, надо знать вообще, для тебя, к чему ты послан в жизни. Какая твоя жизненная цель и задача? Кем ты призван быть? Это найти, это первая очередная задача. И на эту тему я писал чуть не 5 книг. Возьмите, читайте, и вы выясните, как вам знать свое призвание. Хорошо получилось, мы сыграли с вами хороший роль. Спасибо. Значит, это первое. Второе.
Чтобы состояться в жизни, друзья. После того, как вы имеете уже откровение, допустим, понимание, что я должен стать пастором. А вы знаете, что пасторством, быть пастором, это всего лишь как бы средство к целью, которое ведет к какой-то цели. Цель заключается в том, чтобы людей спасать. А пасторство – это как бы платформа, средство достижения цели. Значит так, я обнаружил или выяснил, что я призван стать или быть пастором. Или вы выяснили, что вы призваны быть бизнесменом. Или вы выяснили, что вы призваны быть, не знаю, кем, как пастор Софи, женщинам-служителям, или мужчинам-служителям, или политикам. После того, как вы это выяснили, что нужно делать? Второе, что вам нужно делать, чтобы прийти к вашей цели, это вам нужно знать, что один на поле не воин. Один на поле, или как мы говорим? Так мы говорим. Один в поле не воин. Один поле не воин. Что это обозначает? Я один сам по себе. Хорошо, я выяснил, что я должен стать проповедником. Но куда мне идти? Кто меня будет слушать? Итак, во-первых, надо выяснить для себя, что один поле не воин. Значит, есть люди, в которых я нуждаюсь, которые имеют в своих руках то, что поможет мне раскрыться, состояться и высвободить или прийти к тому, к чему я, собственно, призванный. Каждый из нас должен понять одну вещь. Есть один поле не воин, поэтому в одиночку никто не может господствовать. В одиночку никто не может состояться. В одиночку можно только успеть разочароваться в жизни, и успеть впасть в депрессию, и успеть возненавидеть весь мир. Поэтому надо понять, что жизнь и призвание строятся на отношениях. Напишите это слово для себя большими буквами. Отношения. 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 Если нарисовать это отношение, от этого слова отношения должно идти 3 стрелки. 3 разные стрелки. Потому что есть 3 основные вида отношения. Во-первых, первое отношение, которое вам срочно нужно искать для себя, это задать себе вопрос. Я должен стать, допустим, милиционером. Значит, где-то готовят милиционеров. Значит, где-то и у кого-то есть то, что не позволит состояться. То есть у института это есть, у профессоров это есть, и у учителей это есть. Допустим, я призван стать врачом, быть врачом. Я знаю, что я должен стать врачом, помогать людям. Значит, я же не могу сам себе дома стать врачом. Значит, у кого-то есть, у кого лежит ключ тому, чтобы я стал, кем я призван стать. Это значит, у института, у профессора, у людей определенных. Или, допустим, я призван стать бизнесменом. Если я должен стать бизнесменом, дома я кто-то зарабатывает деньги. Короче, суть в чем заключается.
кем бивне призван стать. Первое ваше отношение, которое вы должны искать и устанавливать отношения с теми людьми, которые владеют или имеют информации, или имеют навыки. Как вам прийти к чему вы стремитесь? То есть не бывает такое, что мы с вами призваны к чему-то, которое на земле не существует. Все то, что будет завтра, оно уже, фундамент для него уже есть сегодня. Конечно, есть новые технологии, есть что-то новое, что рождается, но это с одного происходит другое. С одного, ты не можешь просто сам из ничего стать всем. То есть, допустим, чтобы стать математиком, чтобы стать проповедником, сначала кто-то должен был мне учить считать, писать и так далее. А потом, только после этого, я мог уже начинать считать и получить откровение. Из-за этого надо знать, что есть где-то, где лежит то, что мне нужно. Поймите, есть отношения. Вы должны устанавливать отношения, проискать те отношения, прежде всего, которые позволят вам, которые могут давать вам то, что вам надо, чтобы прийти к чему вы призваны. У кого-то уже есть то, что тебе надо, чтобы состояться. Может быть, это надо идти в институт учиться. Но может быть, ты уже закончил учебу в институте. Но может быть, есть специалисты, есть добрые люди, есть практики, есть люди, которые имеют деньги, или имеют связи, или имеют организации, или имеют структуры, или имеют советы. Есть миллион людей, у кого в своих руках, в своих структурах, в своих организациях, в своих каких-то возможностях имеют то как раз, что вам не хватает. Что как раз, что вам нужно и потребно, чтобы как раз вам осуществить ту цель, которую вы имеете. Допустим, я знаю, что я должен стать проповедником. И я понял. Как мне стать проповедником? Я никогда им не был. Значит, надо выяснить, как люди становятся проповедниками. И надо послушать тех проповедников, которые уже есть, которые уже действуют. Как я могу у них учиться? Может быть, они далеко. Может быть, они в Америке или в Африке, а я здесь. Значит, могу общаться с ними через их книги, их проповеди, их кассеты. То есть у них есть что-то, которое мне нужно. Мудрый человек идет, берет и начинает для себя брать, учиться и это все вкладывать в себе, чтобы прийти к той цели, которую он перед собой ставит. Это с одной стороны. С другой стороны, вы знаете, я не сторонник того, что именно в институте или в формальных учреждениях образования нужно идти, чтобы состояться. 75% людей, которые заканчивают институты, да, либо они не работают по специальности, либо они вообще не состоялись в жизни. Так что институт – это еще не гарант, что ты, значит, состоишься. Ничего подобного. Многие вообще не работают по специальности. Почему? Потому что только когда человек сам, только то, к чему человек сам стремится, то знание, которое он стремится брать, то, к чему он проявляет ревность и желание, самообразование, которое он получает, только это позволяет человеку состояться в жизни. Не то, что ему дают, потому что потому что это по программе вот так. Понятно вам? То есть вы сами должны начинать осознавать для себя, что есть то, что мне нужно, чтобы прийти к той цели, которую я перед собой ставлю. И когда вы сами начнете к этому стремиться, идти туда, и это требовать, и это выискивать, это добивать, вот только такое знание делает вас успешным в жизни.
Вот спросите, пожалуйста, у людей, которые стали успешными в жизни, какое самое большое поспорище, какое самое большое знание, которое им помогло состояться? Они вам скажут, не то, что им дали в университете, а то, что они сами приобрели для себя, то, что они сами через усилия свои собственные, когда они прилагали усилия приобрести, то, что они приобрели сами, мимо института. Может быть, институты сдали какие-то основы, но самообразование – это то, что дает все. Это то, что дает основная учеба. Вы поняли меня или нет? То есть вы сами должны иметь, развить в себе жажду, стремление приобретать то, что вам надо, то есть, чтобы состояться. То есть отношения конкретные. Либо с людьми, либо с учреждениями, либо с организациями, либо с структурами. Отношения, которые тебе пользу идет. Отношения, которые позволяют тебе, которые способны дать тебе то, что тебе надо, чтобы осуществить твою цель. Это первое отношение. Второе отношение, которое тебе надо себя построить. То есть первое отношение – это отношение с теми людьми, у кого есть что-то, чего нужно вам взять. Второе отношение – это те люди, вам надо построить отношения с теми людьми, кому вы уже можете что-то сейчас приложить в отношении к чему вы призваны. Допустим, если я призван быть проповедником, и я говорю, хорошо, я учусь в семинаре, и я никому не проповедую сейчас, я никому ничего не рассказываю, никогда не стану проповедником. То есть уже сейчас вам надо начинать себя, свои таланты, свои способности прилагать или приложить кому-то, кто рядом с вами. То есть вам надо начинать сейчас строить отношения с людьми, которые вокруг вас, которые рядом с вами, кому вы можете прикоснуться в отношении того ведения, той цели, которой вы призваны. Если вы ничего не делаете вообще на сегодняшний день в отношении той цели, к чему вы призваны, очевидно, вы никогда к этому и не придете. Кроме того, что вы получаете, вам надо давать. То есть нужно получать и нужно давать. Нужно получать и нужно давать. Жизнь так устроена, чтобы мы не только кушали, но чтобы мы также ходили в другое место, там сдавали. Если мы не будем ходить и опускать обратно, то это станет потом проблема, тебе надо оперировать надо будет. Потому что то есть плохо будет внутри. То есть кто получает, тот обязан давать. Кто получает, тот обязан отдавать. Аминь. То есть мы все должны, кому ты сейчас служишь, кому ты сейчас что-то дает. Это твое второе отношение. 3 отношения должны быть в жизни. Первое, то, от кого ты получаешь. Второе, кому ты даешь. И третье отношение, когда ты уже будете себя чувствовать способным, что ты подготовлен, что ты получил определенные навыки, что ты подготовлен, что ты уже, кто-то уже тебя знает, кто-то уже от тебя получает благословение. А потом ты видишь, что у меня больше ресурсов есть. Я чувствую, что я могу больше чего делать. Я могу больше дать людям. Это уже идет третье отношение. Третье отношение, которое мы должны построить для себя, это отношение, которое мы должны искать. То есть с теми людьми, кому мы могли бы быть полезными, кому я мог бы помочь, но этот человек сам не знает об этом, что я могу ему помочь. Он не в курсе, что я его ответ. Он не в курсе, что я его выход. Он не в курсе, что я как раз тот человек, кому он нужен. Ради этого существует реклама. То есть вы должны искать ваш потенциальный
rynok, ili wasz potencjalny klient, który komu wy będziecie предлагать определенный продукт и дар. Вы имеете определенный продукт, вы имеете определенный дар, и вы должны его приложить или предлагать людям, которые в этом будут нуждаться. И через это вы будете состояться. В этом будет заключаться твоя состоятельность, как служителя, как дар, как, допустим, врач. Ты можешь лечить спину. А все люди страдают в спине в Киеве. Повсюду есть люди, которые страдают от спины. Но они у себя дома. А ты специалист. И никто даже не знает, что ты специалист. В твоем же доме достаточно людей, чтобы тебя накормить. Чтобы ты больше не голодать. Но раз ты никому об этом не сказал, даже твой ближайший сосед даже к тебе не обращается. Ездит на Троещину, чтобы лечиться. Потому что не знает. Поэтому есть третий уровень отношений. Когда мы ищем, мы даем о себе знать людям, что слушай, я здесь, я специалист. Это смысл, что называется смысл рекламы. Мы предлагаем свой продукт, что я могу вам помочь. Потому что есть кто-то где-то там, кто нуждается в том услуге или в том продукте, который я могу предлагать.